Это программа «Донбасс Реалии» на Радио Свобода. Я Алексей Мацука. Здравствуйте. Два года люди всего в десятки километров от Донецка и Луганска живут в условиях полной неразберихи. Войны нет, но здесь стреляют. Выборов нет, потому что война. Дороги и школы не ремонтируют, так как боятся, что завтра все будет уничтожено. С одной стороны, может показаться, что будущего здесь вообще нет. Но с другой, видим, что жизнь продолжается даже в таких условиях. Об этом сегодня и поговорим в Донбасс Реалии. Смотрите в нашем выпуске. Что жители прифронтовой зоны думают о минских переговорах? Результата мы не видим, например. Я не вижу результата. Для нашего региона я ничего не вижу. Что делать переселенцам, оставшимся без крыши над головой? Уже устали просто жить вот так вот, что сегодня живешь, а завтра неизвестно. Чему учатся под обстрелами студенты в Красногоровке? Я не боюсь войны. Я видел трупы, у нас убивали людей. В 2014 году прятались в подвалах, зимой 15-го выезжали из города, а теперь празднуют выпускной рядом с линией фронта. 48 студентов Донецкого техникума Луганского аграрного университета получили диплом специалистов в Красногоровке Маринского района Донецкой области. О том, как и чему учатся под обстрелами студенты техникума, в сюжете нашего корреспондента. Десятки зруйнованих домівок, спалених будинків, і більше розграбовано. Це наслідок збройного конфлікту, який розпочався в 2014 році, і активно продовжується по сьогоднішній день в Красногорівці, що на Донеччині. Поблизу передової в Красногорівці розташований Донецький технікум Луганського аграрного університету. До початку бойових дій в технікумі навчалося 435 студентів. Втім, протягом активних боїв більше половини студентів текли від війни в інші навчальні заклади України. Ті, хто залишився, завжди на поготові сховатися від артобстрілу у бомбосховищах технікуму. Ночі починаються п'ять поврім. Падамтіпаначина. А так сказати, гупання, це й гупані, це точне стрільба. Ми не виходимо, ми ще переїжджаємо, поки не стане тихо. Потом... Владислав Кобрин, студент другого курсу, приїхав навчатися в Красногорівку із окупованої Горлівки, каже, що звик до обстрілів і готовий до всього. Втім, приїхав навчатися в технікум, тому що йому тут подобається і додому ближче. Як вони отношусь нейтрально? Я не боюсь війни, коли в нас стріляли, я ніколи не ходив в підвал. Вот. я бачив трупи, у нас убивали людей, але. При евакуації, коли вже дійсно евакуюр подвал, тоді я вже собираюся одягаю Документи сідай, все при з паспорт сюда на стулки, як все всегда. Технікум працює і розвивається, попри те, що точаться бої. Сьогодні частина ферми згоріла під час обстрілів. А поляна половину непридатні до обробки у зв'язку із бойовими діями. Находиться одна міна, і ми практично не можемо сюди зайти. Де вона лежить? Було більше. Положено, ну, дуже багато було положено. Потім військові зняли, перенесли наперед їх, а залишилася одна. На фермі студенти проходять практичні заняття. Віктор Карпенко показує студентам процес кастрації кабанчика. Каже, щоб стати хорошим фахівцем, студенти повинні провести не менше десяти таких операцій. Все залежить від кількості об'єктів живих, з якими ми працюємо, і кількості студентів. Ну, я вважаю, що для того, щоб кожен студент відпрацьовував навички, то повинно, звісно, хоча б голів 10 кожному. Ході. Раніше на одне місце в технікумі претендувало декілька десятків чоловік. Сьогодні бажаючих менше. Так наприкінці червня випускається 48 студентів із 108 чоловік, які вступили ще до війни. Втім, з початку війни в технікумі не було справжнього випускного, і вже цього року, коли ситуація на лінії зіткнення не є такою напруженою, адміністрація вирішила зробити для дітей справжнє свято У 2014 році. Ми не смо. У зв'язку з бойовими діями ми не змогли зробити випускний, в 2015 теж не змогли, в цьому році хочемо зробити праздник для наших дітей. Який він вдасться в нас, я не знаю. Дуже багато дітей забирають зараз документи вже з дипломами сьогодні. Щас і їдуть вже по домівках. Свято вдалося про це каже цьогорічна випускниця Анастасія Бойцова. Свої студентські роки згадує емоційно. Це мабуть, були саме чотири роки в моїй житті. Потому що да, здесь були і грустные моменти, здесь были очень море веселих просто моментів. вот такое от час немного чорніла всю учобу, але все одно не менее, все було прекрасно. Життя повертається в Красногорівку, а керівництво технікуму чекає на мир і припинення вогню. Адже тоді до них повертатиметься більше студентів. Мар'ян Кушнір для Донбас реалії. Тем временем лидеры группировок ЛНР и ДНР объявили о праймерис, то есть о выборах кандидатов, депутаты которых собираются выдвигать в местные советы. О выборном процессе как части мирного урегулирования речь идет и в Минских соглашениях. Однако, как соглашаются и в Киеве, и в Москве, договоренности мало выполняются сторонами. Например, так и не отведены орудия, не контролируется граница, не утвержден закон о выборах в Раде. А что думают о Минских соглашениях люди, живущие в эпицентре конфликта? Об этом мы поинтересовались у жителей города Золотое, который находится в зоне обстрелов. Честно, ничего. Новости не дивлюсь. Знаем, что должно все наладиться. И все. И все, да. Космотрела в прошлом году, когда в 14... Нет, наверное, 15 когда у нас в февраль тут сильно бомбили. Сердце стало останавливаться. Не хочу даже вообще ничего смотреть. Страшно, боязно. Нет. Лучше жить в неведении. Результата мы не видим, например. Я не вижу результата. Для нашего региона я ничего не вижу. Что они там договорятся, а, не знаю. Ну, нам бы, чтобы мир был, и не стреляли. Да. И пенсию платили, и зарплату людям платили. А они кто не что решает? Девальцев снова разбили, туда разбили, все поразбивали. Какие договоренности? Ничего они не решают. Это все они о чем не договорились? О чем договорились? Как стреляют, так стреляют. Вот там договаривается он в Минске, а тут стреляют. И что это? Разве это договоры? Ничего не выполняется. Последние ничего не решить. А, что их не выполняют, минские. Они там договариваются, а толку никакого. Война как шла, и так идет. Ну. Так и это самое. Ну, я, я не знаю. Я каждую ночь я слышу взрывы. Ну. Вот, я не знаю, в стороне Первомайска. Да ни о чем не разговаривать, потому что тут Кучма там никто. Что он может делать, Кучма? Между же официальный представитель. Если бы поехал бы туда от администрации президента, может быть, договорилось, поменялось бы этими военнопленными, прекратило огонь, а это же бухать, бухать и бухать. А кто их выполняет? Никто не выполняет. Там не выполняют и тут не выполняют. Ну что говорят? Говорят, что шо... в и все. Больше ничего. В полностью в Знаем, да. что они проходят, но ничего не поддерживаются, ничего не проходит по этим минским договоренностям. Знаю. Договариваются, договариваются вот насчет солдат наших, пленных. На нулю стоим. Уперлись, как, извините, как бараны. Не соглашаются. Так слышала, открыть наш КПП Золотовский ну, чтобы прекратить огонь. Это такое я. А так я больше не могу вам ничего сказать. Выехавшие из зоны боевых действий люди бросают родные дома. Вот найти жилье на новом месте и сложно, и дорого. Особенно тяжело приходится людям с особенными физическими потребностями. Одна из таких историй в нашем следующем сюжете из Славянска. Они бросили квартиру, спасаясь от войны. Лина Сидоренко со своей мамой Динаидой два года назад выехали из Снежного. В тот период было как раз обострение Иловайское это кольцо, он сравнительно недалеко, и Саурмогил это совсем как бы у нас пригород считалось также, ну чуть может дальше, чем вот Славянский Карачун. Такие же ж там были бои, тоже обстреливался центр и автовокзалы. Имея инвалидность, женщина еще и ухаживает за больной мамой. У нее перелом шейки бедра. На днях семью поставили перед фактом. Съемный дом надо освободить. Уже устали просто жить вот так, вот, что сегодня живешь, а завтра неизвестно. Живешь, не живешь, как по... хозяйка скажет. Жилье в Славянске, да еще и с лежачей больной, найти сложно и дорого. Стабильности нет. Поэтому они держат вещи нераспакованными. Даже думали вернуться в свою квартиру. Но жизнь в Снежном не вселяет оптимизма. Ну там жизнь, конечно, тяжела. Вот за, эти, за это время, что я живу полтора года тут, умерло шесть моих коллег там. С этой помощью, там, за этим ДНР, шесть человек учителей умерло за это время. Где этим людям жить дальше? За ответом идем в областной центр социальных служб. Тут сразу включаются в поиски, обзванивают волонтеров и чиновников. Пока результата нет. На улице люди не останутся. Мы постараемся сделать все для того, чтобы на сегодня подключен Славянский городской центр социальных служб, Краматорский городской центр социальных служб. И это не вопрос, как, как бы часа, дня, суток. Есть время, за которое мы, я думаю, что в состоянии где-то что-то решить. Пока чиновники ищут выход, мать и дочь переселенцы мечтают о стабильности. Даже огородик посадили. Но кто будет собирать их урожай, неизвестно. Сергей Горбатенко для Донбасс Реалии, Радио Свобода. Авдеевка – еще одна горячая точка на карте Украины. Стрельба, разрывы снарядов, смерти фиксируются здесь постоянно. Несмотря на то, что магазины и рынок днем работают, не каждый житель имеет доступ к продуктам и товарам первой необходимости в полном объеме. В Авдеевке есть целые улицы, которые находятся практически на линии огня. И туда не часто могут попасть волонтеры. А сами жители этих улиц – это в основном пожилые люди, которым тяжело самостоятельно добираться до центра за необходимыми продуктами. 29 июня волонтеры при участии военных и местной военно-гражданской администрации начали выдавать гуманитарную помощь жителям одной из улиц, непосредственно примыкающих к известной промзоне. Продукты, собранные общественными организациями и благотворительным фондом «Каритас», будут развозиться еще в течение двух недель. Прифронтовая, как бы последняя улица по или первая, если можно так назвать. Все. Вот это есть наша улица, многострадальная улица, которая я не знаю, уже с самого 2014 года мы как бы постоянно попадаем под вот эти обстрелы. Постоянно вот так. Бахают, в подвале спим. А так? Каждый день? Так, ну не каждый день, но ну, частенько. А так. кто, как вы думаете, с какой стороны? Вот так летят, тут не поймешь кто где стреляет. Тем более, когда в подвал уходишь, там уже непонятно. В подвалах мы невозможно не таём, выйти во двор. Пули свистят работы, без конца и да, Когда это уже это перестрелка закончится, пулей, чтобы, пулей, чтобы пулей. жили мирно и спокойно. Там пять воронок. В огороде? Да, вот перед домом, во дворе пол ореха нет и еще три воронки в огороде. В Брюсселе, Киеве и Москве может показаться, что на Донбассе все уже нормально. Вот и дни освобождения Славянска, Краматорска, Мариуполя проводят, и выборы кое в каких городах были, и стреляют меньше. Но если присмотреться к деталям, то выяснится, что там и стреляют, и выбора особого нет, и ехать некуда. Остается только надеяться на себя, на свои силы и верить в то, что рано или поздно все это закончится все эти два года. Программа «Донбасс Реалии» вместе с вами следит и переживает кризис в Украине и на Донбассе во всех его подробностях. Оставайтесь и дальше с нами на связи через социальные сети или пишите на электронную почту. Ни одно письмо мы не оставим без нашего внимания. А сегодняшний выпуск программы «Донбасс Реалии» подошел к концу. До свидания.